Планета на всех одна. Мы за мир. Мы начинаем рассвет, встречая мир в душе и сердце создавая. Мир вдыхаем вдохом, мы усиливаем его выдыхая, растворяем боль и страх. Мы за мир всюду и повсюду. Мы мира существа. И мир он в нас, он в звуке голоса, он в шелесте травы над землей несется, яростно звуча звучанием весны. Мы за мир. Мы в каждой мысли это создаем. Мы есть тот мир Творца. Мы есть то мироздание и творение Небесного Творца. Мы за мир. За мир везде и всюду. Мы за мир, где подзабыт он. Мы силой созидания творим его. Мы за мир. Мы за мир. Мы за мир всюду и повсюду. Утверждая вдохом-выдохом своим, мы обнимаем всю планету. Все планетарное звучание небесных тех хорал. Мы за мир. Мы в природе и с природой утверждаем мир. Мы за мир. Водная стихия вся за мир, за мир. Стихия воздуха, как мир твой опечален. Мы за мир. В движении энергии созидания всегда звучит могучий гимн. Мир миру, мир планете. Мир планетарный пусть заговорит. Пусть засияет всюду и повсюду, в единстве с самой планетой и всеми теми, кто находится на ней. Мир планетарный усилься как можно ты быстрее. Мы празднуем весну. Мир тебе, планета. В благодарности в стуке каждого сердца. Мы за мир. Мы благодарность миру отдаем. Мы есть мир. Мы есть мир. Он сильнее всех преград. Он растворяет тьму. Он рассыпает злость. Он исцеляет злость. Мир всему. Мир всему. Всюду-всюду мир. Он так могуществен, и нет ему начала и конца, ведь создавал его Создатель. И мы являемся его частицей. Мы за мир. Едины мы с небесным тем хоралом, тем ангелом, что есть внутри, у каждого из нас. Мы миру благодарность выражаем, и благодарность растворяет злость. Мир. Мир тебе, любимая планета. Мир жителям твоим. Мир жителям твоим. И вслушиваясь на рассвете в дыхание сердца своего, мы слышим там указ небесных тех хорал усилить и умножить свет. Усилить мир. И проливной тот ливень водопада несется нам. Мы выбрали. И выбираем мир. И свет, и мир повсюду.